Вже зараз розпочалось дуже цікаве відео, яке варто дивитись до кінця. Наші думки запускають хімічні реакції у мозку, що безпосередньо впливає на наше тіло. Зміна нашого внутрішнього стану впливає на зміни не тільки у житті, а й у фізичному стані. Це доводять вчені з усього світу. Учасники активатора успіху, які змінюють своє мислення, свідчать про потужні позитивні зміни у своєму житті. Ви можете прочитати їхні коментарі під відео про активатор успіху. Пропоную вам приєднатися до цього проекту через мій телеграм Саморозвиток, залишаю посилання в описі до цього відео і створювати нові прекрасні звички, які змінять ваше життя на краще. Усі деталі про цей продукт у моєму телеграм-каналі. І от, вдруг неожиданно, несмотря на прогноз, приходить Трамп. Я навіть починаю думати, що це божественне провідні. Частина прогнозу вже здійснилася сто 100%. Але переможе жінка. Ми, наприклад, не розуміємо, чи Трамп рятівник наш, ще руйнівник. Ви абсолютно прави. Планети Трампа очень негативні для Росії. Може таке бути, що Путін наляканий, а Трамп вимагає повернути всі наші території. Може Саме так і є скоріше. Как Лев по своїй природі, я розумію, що це останній шанс оставить якийсь то слід вис. он будет очень активен в иране происходит очень нехорошие события это связано с победой израиля все уровни власти мировых начали страдати от непрофесіоналізму, і этим вот эти вот не люди. Висуне ультиматум Путіну та дасть 24 години на кінець війни в разі незгоди надасть Україні ракети тауру та дозволить удари в глиб Росії. Совершенно вірно чи доживе Трамп до своєї інавгурації? Вже знаємо. Ми смотрели карту влияння карти Трампа на Україну, і вона састити з двох значень. Мій світ перший метафізичний. Війна в Україні наростаюча напруга у світі, а на горизонті перемога Дональда Трампа. Що чекає на нас? Чи справді закінчиться війна в Україні після інавгурації Трампа? Прольє світло на ці теми та розшифрує зоряні прогнози ведичний астролог Алак Ніраджан. Вітаю вас, Алак Раджан, на каналі Мій Світ Академія Сфінаджі... Готова к ответу. до речі, звертається до усіх, хто зараз нас дивиться. Підпишіться, будь ласка, якщо ви досі цього не зробили, та натисніть дзвіночок з повіщень, щоб першими отримати важливу інформацію. Починаємо із Трампа. Чи зупинить він війну як обіцяв? Чи буде кінець війни за 24 години після інавгурації Трампа? І, взагалі, чи є механізм впливу у Трампа на Путіна? Я би хотів, щоб ви немножко глибше на сабиття посмотрели. Потому что то, что произошло вообще и выбор именно Трампа, это не такое простое и случайное событие. Дело в том, что мы много раз говорили, что нужно было предпринять определенные действия в Украине еще в октябре. Что, в общем-то, было сделано недостаточно, скажем так. И меня немножко пугало то, что придет эта девушка к власти, согласно прогнозам, потому что это бы означало такое глубокое болото, и был бы риск не успеть до апреля 2025 года внести изменения в структуру управления Украиной. И вот вдруг, неожиданно, несмотря на прогноз, приходит Трамп. Я даже начинаю думать, что это божественное проведение потому что именно Трамп имеет шанс очень сильно повлиять и буквально заставить что-то сделать, изменения какие-то провести во всем мире, в том числе в Украине. Вот такая надежда появилась. Так что я понимаю, что это болезненно, понимаю, что просто не будет, но это как раз надежда, именно так нужно на это смотреть. А что касается остановки войны, то остановка возможна только совместно с Украиной. Остановит он или нет, во многом зависит от Украины тоже. Но то, что он сделает, для меня очевидно, это он поможет защитить небо. Очевидно, что он снизит стоимость нефти. Это означает, что он подготовит почву для очень серьезных переговоров. А дальше все будет зависеть от Украины, потому что так или иначе Украине нужно будет соглашаться на очень болезненные предложения, на очень болезненные. Причем, что Видимо, нужно это делать, потому что это шанс. Понимаете? Это шанс. Особенно мне нравится то, что вряд ли он будет снимать санкции, потому что ему это не нужно. Это, в принципе, для него в какой-то мере плохо, для репутации. Поэтому, в целом, думаю, возможности позитивной Украины появляются. Прозвучала фраза, называющая на прогноз. Чекайте, прогноз ще не здійснився. вернее частина прогнозу вже здійснилася 100%. Частина ваша. Я пам'ятаю, як ви сказали, Трамп набере більшу кількість голосів. Так і сталося. Але переможе жінка, так? Ми маємо ще кілька місяців до січня місяця. Не знаю, щось може статися, якесь ще одне проведіння. Але з іншого боку, незважаючи на астрологічні розрахунки, ми всі прекрасно знаємо, що прекрасний, найкраще астролог у світі може розрахувати 70-80%. А далі вже Боже проведіння, і люди впливають на події і так далі. І реально, навіть якщо в Камали в карті було написано, що вона може бути переможцем, то якесь проведіння втруту. І я маю такі підозри, що Молебен, який ви організовували, власне, і формує зараз події таким чином. І зараз ми, наприклад, не розуміємо, чи Трамп рятівник наш чи руйнівник. Ми поки що це не можемо зрозуміти. Але час покаже. Ви абсолютно праві. Вот ви абсолютно сейчас прави. Дійсно, я поспішив, може бути, що все зміниться. Хоча випробування, що є якась смертельна опасность для Трампа, такого нету. Но знаете, какие-то решения судебные, какие-то решения выборщиков американских, все может быть. В этом смысле вы правы. Но в целом, я еще раз повторяюсь, на мой взгляд, вот если посмотреть с точки зрения судьбы, это шанс. Потому что мы все прекрасно осознаем, что Харрис бы продолжала бы политику старую, а это значит пипеточная вот эта вот по чуть-чуть помощь, а это значит очень большой тупик. Насправді про Трампа дуже багато різних розмов, і дуже цікава інформація про те, що Трамп говорив з Путіним, не говорив з Путіним. Пісков спростував факт розмови Дональда Трампа та Путіна, тобто розмови нібито не було. Ну а ще є такий варіант, що розмова насправді вже була, але Путіна не влаштували умови Трампа, і тому російська сторона заперечує факт цієї розмови. І взагалі може таке бути, що Путін наляканий, а Трамп вимагає повернути всі наші території. Може. іменно так і є, скоріше всього. Потому что Трамп как хороший переговорщик, он будет требовать максимум, чтобы в конечном итоге остановиться на какой-то, ну, в каком-то более-менее приемлемом для всех варианте. Наступна цікава новина: Трамп планує розривати зв'язки між Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Очікується, що він застосовуватиме поєднання войовничих заяв і дружних контактів, щоб ослабити партнерство між ворогами Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, чим закінчиться це з боку Трампа? Це просто погрози чи реальні дії? Чи взагалі Трамп може ослабити партнерство між Росією, Китаєм, Іраном і Північною Кореєю? По перше Это все слишком много в связи, вы назвали. Нельзя это так сильно обобщать. Это нужно по отдельности смотреть. И тут, что сказать: во-первых, Трамп будет действовать. Это абсолютно точно. Он лев по своей природе. Как лев по своей природе, он понимает, что это последний шанс оставить какой-то след в истории. Он будет очень активен. И в карте его сейчас очень четко проявлена активность в зарубежной именно политике. Соответственно, все будет очень жестко для этой ситуации. Другое дело, что Китай и Россия очень сильно связаны. И теперь уже Россия не может отойти от Китая физически без потерь территорий. Невозможно. Потому что Китай уже переваривает Дальний Восток России. То есть, условно говоря, не может Путин сказать: ребята, все, я пошел, мне больше, мне больше нравится вдруг Европа. Если он так сделает, Китай скажет, ну хорошо, ну иди до да, дорогой, но, но без Сибири. И тогда что произойдет с этой властью, с этой вообще ситуацией, понимаете? Поэтому Путин здесь зависим, очень сильно зависим. И не нужно, я не думаю, что такой возможен вариант развития. Вот. А что касается, например, Ирана, то да, несомненно, он оторвет Иран. Несомненно, потому что по прогнозам нашим же мы говорили, в конце 2024 года в Иране происходят очень нехорошие события. Это связано с победой Израиля над Ираном. Хоть это и завуалировано, как бы, и об этом никто не говорит, но это уже по, по сути факт. Это связано с тем, что меняется и возможно изменения власти в Иране. И поэтому вопрос лишь стоит в том, что сам Иран сделает этот шаг и отойдет от этой вот оси зла. Или э, его заставят, понимаете? Поэтому с Ираном здесь все понятно. Что касается Северной Кореи, по прогнозу Северного, Северной Кореи, у них сейчас бизнес-период, они деньги зарабатывают на России. Они тоже стали в ряд этих э, стран, которые Россию подсасывают. В общем, здесь все, все понятно. Так что разные страны по-разному. Астрологія, шановні, це не та інформація з інтернету, де кажуть, що сьогодні усім водоліям пощастить в коханні, адже астрологічну карту потрібно створювати індивідуально для людини, для певної події, для країни. І мені, до речі, астролог сказав, що мій голос буде ефективним знаряддям праці для мене впродовж усього життя. Тому я зараз знову ним скористаюся, щоб нагадати про крамницю мій світ. Золоті прикраси зі змістом, зі змінними кристалами і без них. Ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. США запустили навколо світні круї з тривалістю у 4 роки для тих, хто хоче перечекати президентство Дональда Трампа. Пропонується подорож з відвідуваннями 140 країн на всіх семи континентах. До речі, дочка Ілона Маска залишає США після перемоги Трампа. Я не бачу свого майбутнього в Сполучених Штатах. Написала вона. Або він, він змінив стать. Які можуть бути найбільш негативні наслідки перемоги Трампа, і які найбільш позитивні для Америки, для світу і для України, зокрема? Це дуже хороший вопрос, дуже глибокий. Дело в тому, що все, що відбувалося в последнее це домінування доминирование в кавичках, вот цієї идеи. І це доминирование привело к до тому, що всі уровни власти мирових. начали страдать от непрофессионализма. Вы хорошо знаете, наверное, что в, высш... в высоких кабинетах э, на Западе, в ООН даже, система, э, система назначения лиц не исходит из профессионального уровня, а исходит из квот. То есть буквально за последние лет 10 уничтожена система управления вообще в мире. Именно поэтому начался этот хаос. Именно поэтому вот это происходит брожение во всем мире. Именно поэтому и этим пользуются вот эти вот э, не очень хорошие не люди, которые занимаются вот этими угрозами, терроризмами и так далее. В чем особенность Трампа? Он системный. Он системный, и он ставит свой Марс и Солнце Америки в первый десятый дом. То есть в буквальном смысле слова он ее толкает быть более жесткой, организованной, системной. И поэтому в начале Зимой еще очень сильно изменится вся система руководства, если ему удастся таки стать президентом в Америке. А в течение года, еще до конца года, послетают все эти шапки-мономахи, прежде всего в Европе. Вы знаете, да, что в Германии уже там этот парень падает. И все посыпятся, все посыпятся. И Англия посыпется, и все лидеры. В конечном итоге все придет к тому, что система управления получит шанс быть более стойкой, устойчивой и избираться на профессиональной основе. Так что я не вижу вообще негатива. Это позитивные события, позитивные. Мне так ну, видится. До речі, про Німеччину ви згадали кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що в разі обрання на посаду висуне ультиматум Путіну та дасть 24 години на кінець війни. В разі незгоди Німеччина надасть Україні ракети та та дозволить удари в глиб Росії. Совершенно верно. Я їм об этом говорю. що прийдуть люди системні, гораздо более ефективні. Це все пройде благодаря Трампу. І до речі, таке особисте враження відчуття. Коли всі чекали Камалу і чекали, що вона переможе, але війна в Україні би закінчилася би значно пізніше, коли би прийшла Камала до влади. І тепер ситуація змінюється так, що Трамп своїми діями таки пришвидші закінчення війни. Несомненно. Хоча це буде очень болезненно. Але, розумієте, невозможно мінятися, неможливо і змінитися, трансформуватися без болі. Чи може перемога Трампа спричинити масову еміграцію зі Сполучених Штатів Америки? Це фейк. Ні. Біткоін по кілька разів на день оновлює свій історичний максимум. Що чекає на долар при Трампу? Рост, звісно. Тому що якраз іменно Трамп зробить його гораздо більш сильним за счет розвитку. За счет... Вообще, тут нужно сказать, что экономически-то демократы неплохо сработали за последние 4 года, как раз благодаря вот этому благодаря войне в России с Украиной. Да, потому что Европа фактически больше стала зависима от Америки. Но я думаю, что Трамп только усилит это движение. Трамп только усилит это. Он сейчас сбросит финансовые затраты на войну, на военную всякую технику, на армию, на Европу. И, соответственно, еще больше усилит возможности Америки, потому что Европа будет покупать оружие в Америке, ну и так далее. То есть... Здесь, вообще, очевидно, это рост. Коли ми починали ефір, ми трошки зачепили цю тему. А тепер глобально я би хотіла у вас дізнатися, чи доживе Трамп до своєї інаугурації? Якщо доживе, то як довго буде президентом? Он, я думаю, що доживе. Хоча, звісно, Венера, у котрому зараз період у 2012 домі, тобто, можуть бути якісь складності, але це не вопрос смерті. Вот. А Вопрос, станет ли он президентом, да, учитывая вот эти вот весы, может быть какой-то неожиданный момент, связанный с, выбор, с выборщиками или судебной системой, но он, все равно, скорее всего, он станет. И если говорить о перспективе, я пробегал его карту, и у него начинаются проблемы эмоционального характера в 2028 году. То есть мы можем ждать три года очень эффективного его руководства, и, к сожалению, последний год его президентства могут начаться уже какие-то, ну, видимо, это тоже с возрастом связано, эмоциональные, нестабильные такие ситуации. Потому что у него начнется период Луны, а у него Луна в падении. Вы же знаете, он рожден в, во время затмения. И, соответственно, такие люди очень эмоциональны, но ну, это всем известно. А у него как раз период Луны, которая в этом состоянии и будет в 28 года, по-моему, с марта. То есть у него получается месяцев 8-9 до конца правления. Он будет в состоянии, как вот наш дорогой Байден в 24 году. Видимо, он повторит эту историю. Трамп на своїй сторінці розмістив сюжет з Fox News про те, як він поспілкувався зі світовими лідерами після обрання президентом. Путіна на кадрі не видно, що означає все-таки ця відсутність Путіна на відео в розмові з Трампа світовими лідерами, і чи може цей епізод стати причиною для зміни політики Трампа щодо Росії? Ну, во перше ніякої політики Трампа до, до Росії ще нету. Потому ну, что все, что говорят о какой-то политике Трампа к России, это все разговоры. И очевидно, это все проплаченные, купленные какие-то сюжеты, чтобы заставить что-то как-то повлиять на процесс. Соответственно, этого нет. А что касается, что это означает, но в отличие от Байдена, Трамп гораздо более э, ясен в плане своих предпочтений. И зачем ему, простите, сжать руку убийце или, или вообще общаться. Это, это серьезный вопрос. Вы понимаете, кажется, что он уважает, кажется, что у них какие-то отношения, но планеты Трампа очень негативны для России. Трамп это очень такая неприятная ситуация для России. Как бы они, помнят, они когда-то шампанское там пили. Известно, чем это закончилось. Вот все это воплотится повторно. Только в гораздо более жесткой ситуации. Потому что тогда Трамп знакомился, он изучал что означает быть президентом. А сейчас он хорошо знает, что означает быть президентом. И вы посмотрите, у него будет очень жесткий министр обороны, 100%. У него будет очень жесткий госсекретарь, 100%. Все эти сопли вот этих вот э, рассказов о том, что там его сын что-то сказал против Украины или там его заместитель, мне кажется, это вообще ложь. Ну, возможно, я ошибаюсь, но если изучать этот вопрос, наверное, нужно искать оригинал, откуда эта информация. Потому что сейчас многие говорят, что якобы сын Трампа сказал, что Украине не надо ничего давать. Вроде бы его вице-президент будущий тоже это говорил. Но я не верю в это. Ну, возможно, что-то было сказано, но в контексте. Поэтому нужно изучать первоисточник. Так, там була заява, що Крим вже російський і вже все, але потім адміністрація Трампа відхрестилася, сказала, що це його власна думка, і вона не належить до думки Трампа. А взагалі, як ви думаєте, що відбувається за колісами стосунки між Трампом і Путіним? Ну, думаю, тут все очевидно, доволі такі. Путін це чоловік образів, чоловік э, понтов, простите за сленг, і я боюсь, що. Что... с Трампом, который тоже человек понтов, так не получится. Я думаю, что понты, которые будет себе представлять Путин, очень плохо для него закончится. Очень плохо. Если усиливаться из-за того, что Путин будет проявлять эти понты. Зважаючи на гороскоп Трампа, стосунки між Росією і Сполученими Штатами Америки при президентстві Трампа не будуть такими класними успішними, як це все малювали, різні засоби масової інформації. Ні, звісно. Ви розумієте, ще раз, от Хорошо, давайте вот даже без астрології. Он Лев, он приходить показати всьому миру, залишатися в історії. проявить себя достойно. У него есть что делать, потому что нужно спасать мир от этой системы хаотического управления. И вы думаете, что он преклонит там, свою голову перед какой-то мелкой гадостью, которая там что-то себе возомнила? Я не думаю так. Конечно, я не думаю, что и открыта будет конфронтация, потому что никто же не хочет доводить до каких-то там чрезмерных опасностей но очень все будет напряженно у них в отношениях и очень все не, не весело для России. Хотя и для Украины не весело, потому что хотите вы или нет, я еще раз напомню, что май месяц это перелом. Если до мая, то есть в апреле, вот у вас февраль, март, апрель, вы не делаете реорганизацию государства, то за вас потом эту реорганизацию сделают, начиная с мая. А это означает для Украины, я вам могу сказать, что это означает. Вы меня, пожалуйста, не бейте. Это означает завершение существования Украины такой, как вы ее знаете. То есть, еще раз, с лета 25 года, если вы не предпримете никаких действий, чтобы реорганизовать систему, то с лета Украины, такой, как вы знаете, уже может не быть. Начинается период Украины-Луны который управляет восьмым домом, вы знаете значение этого восьмого дома, которое находится во втором доме, вы знаете значение этого дома. Это си сильная очень позиция, потому что, ну, потому что вы все можете видеть результаты влияния восьмого дома вот на протяжении последних трех лет. Но, во всяком случае, появилась надежда, что все-таки может что-то измениться благодаря травмам. Вот как, как раз вот в срочном порядке ближайшие несколько месяцев. Условно говоря, если вы сами не решили измениться, сейчас вас будут менять. А это означает, с одной стороны, шанс, с другой стороны, боль. Я думаю, все мы должны готовиться к этой боли, но в перспективе это хорошо. Кстати, мы смотрели карту, влияние карты Трампа на Украину, и она состоит из двух значений. Первое значение боль принятие каких-то тяжелых решений и второе значение очень позитивные результаты в плане бизнеса очень влияние трампа очень позитивный для бизнес сферы в Украине Стосовно змінитися, шановні глядачі, я хочу нагадати, що коли Алак говорить ці слова, він не говорить до вас, наших глядачів, тому що ми прекрасно знаємо, як ви працюєте над собою, як ви змінюєтеся себе, як ви допомагаєте Збройним силам України, як ви донатите для того, щоб війна швидше закінчилася. Весь час у наших ефірах мова про владу, про систему влади, про те, як мають бути покарані ті, хто беруть хабарі і роблять дуже погані речі з нашою державою, ті, хто не люблять державу і не піклується про неї. І тут дуже багато різних нюансів. І питань до того, як все в нас в Україні відбувається. До речі, щодо зміни щодо подій кажуть, що 25 травня наступного року в Україні можуть відбутися вибори. Цю дату нібито обговорюють українські політики, і регіональні виборчі штаби вже почали працювати над списками кандидатів. Можливо, якщо будуть вибори в Україні, це і буде цією позитивною темою, яка допоможе нам змінитися владній структурі. Змінитися це да, правильно так і буде, але це пізно. Вы понимаете, здесь все идет, счет идет на дни уже. Раньше нужно было это все запускать. Но хотя бы так, несомненно. Поэтому сам факт начала. Посмотрим, что можно будет сделать. Я думаю, что до этого, до начала этих выборов, будут какие-то подписаны, могут быть какие-то соглашения подписаны по поводу территориальной целостности, по поводу организации границы, по поводу организации взаимоотношений. И это будет означать фактически изменение государства, изменение республики. Фактически это даст толчок уже тому, чтобы смотреть и смотреть, что будет происходить по новой карте. Возможно так. А потом, соответственно, следующее. Ну, начинается цепочка событий, это следующие выборы. Потом сразу после этого Конституция. Мне только очень жалко, что это очень поздно все идет. Потому что если бы это все было сделано в этом году или вот в самом начале 2025 года, то результаты были гораздо более позитивны, потому что вы бы определяли свое будущее. А в 25 и во второй половине уже слишком много будет зависимости от окружающего мира. Все равно все произойдет хорошо, я об этом уверен. Но одно дело самому решать свое будущее, другое дело, когда вы в него впустите кого-то чужого, даже если это прекрасный Трамп. Якщо відбудеться нове народження України, нова дата, нова карта, ми ж будемо бачити зовсім інші події, які будуть відбуватися з нами. Правильно я розумію? Іменно в этом річ, імені поэтому ми з вами, я у вас на ефірі, ви часто повторяєте слова, що вот этот год очень важливий, тому що крата України доволі тяжко з матеріальної сторони. И именно во второй половине с мая 25 и на протяжении года очень события тяжелые для Украины, которые по сути означают ее близость к смерти, близость к смерти. Естественно, это перерождение, но это уже другое перерождение и не ваше и не вы это определяете. А сейчас пока вы определяете. А теперь такая запытание. Каким чином сделать так? Чтобы будут предписания, якісь новые угоды. Чтобы это сделали в правильную кращу, найкращу дату для нас у всех. Ну, я думаю, что это возможно. Это возможно. Причем это можно, знаете, как сделать? Это вам нужно. Вот мой свет, да? ваш канал. На сегодняшний день, наверное, это самый известный эзотерический канал вот с такими настроениями. Соберите несколько астрологов. Восточных, западных. И сделайте круглый стол. И когда будет примерно известно период, когда нужно утверждать это решение о том, в какой день голосовать парламентом за вот это решение, за утверждение этого договора, то тогда это нужно будет сделать именно во время, которое определяет вот эта группа астрологов. Я могу это сделать сам, но всегда взгляд с нескольких сторон более ну, как бы может защитить от каких-то ошибок. Тем более, что это нужно решать прежде всего украинцам. Вот, поэтому это лучший путь. И, в принципе, в это время, если пройдет голосование, это будет означать утверждение определенного плана и вперед. Или даже можно по-другому сделать. Можно сделать так, что в этом решении парламента будет написано, что оно вступает в силу с І все і вступає в силу за поділеного времені? Ми смотрим этот момент і смотрим перспективи? І в те момент нужно, конечно, определить, нужно это делать осознанно. І тепер нам треба, щоб до нашої влади увійшла група астрологів, яка допомагала там, отам їм приймати правильні рішення в правильний час. Як це зробити, шановні глядачі? Як ви думаєте, напишіть свої ідеї? Чи взагалі це можливо? Як достукатися до парламенту, щоб вони слухали астрологів і приймали правильні рішення в правильний час? Яким чином це організувати? Може, ви Алак маєте ідею? Посмотрите на события с Россией. Вот этот, эти люди пользуются услугами астрологов это совершенно очевидно. А вы нет. Поэтому, когда мы вот собираемся на, на канале и говорим: Ребята, вы должны там, в мае 2023 -го года начать атакующие действия. Кто-то услышал? Нет, они начали в июне, в июле, и все это не заглохло. Точно так же сейчас вы накапливали, объявили в мае месяце мобилизацию. Мы это все знали, что это будет мобилизация. Мы знали, что будут ресурсы и возможность бить в октябре, летом и в октябре. Летом ударили, в октябре нет. Почему? Потому что никто не слушает. Все пытаются действовать исходя из 7-минутного момента, ну как бы неосознанно, исходя из каких-то обстоятельств. Вот и все. А нужно действовать исходя из качеств мироздания, которое помогает реализовать ваши идеи. Но это... это, это Люди, эти чиновники вынуждены будут это признать. Вынуждены, потому что то, как они действуют на сегодняшний день, привело Украину туда, где она находится. И если вы хотите что-то менять... Это придется, это нужно будет сделать. Ну і що тут зробиш? Можновладці і депутати не вірять в астрологію, не вірять, що є сприятливі та несприятливі дні? Проте вони вірять, що коли завкрадені в держави гроші, вони купують собі новий Мерседес і запрошують батюшку покропити його. Він стає незнищувальним, і у ньому вони не потраплять в жодне ДТП. Ну, хіба не смішно? Смішно? Так і живем.